Бисмиллахи Рахман Рахим. Есть такая тема – ислам и патриотизм. Совместим ли патриотизм с исламом? Прежде всего, я хочу начать с того, что для человечества существует только две модели цивилизации. Одна кочевая, другая оседлая. Оседлая цивилизация нам всем известна. Это древний Вавилон, это древний Иран, это земледельческие феодальные структуры. Это пирамидальное общество, во главе которого стоит фараон, кесарь или шах, например. А кочевая цивилизация – это цивилизация воинов, которые являются людьми, равными друг другу. Это цивилизация, основанная на справедливости и на вкусе вечности. И между двумя этими цивилизациями всегда шла борьба. Ислам, единобожие, Обращается ко всему человечеству, но приходит через пророков, которые принадлежат кочевым структурам. Поэтому кочевое отмечено в исламе как э, наиболее главный оперативный момент. Ислам, изначально, начиная с Ибрахима, алейхиссалам, построен на переселении, на хиджре. В основе исламской активности лежит смена места если бы не хиджа, если бы не готовность мусульман, первых мусульман, салафов и табиинов, переселяться, сегодня не было бы ислама в Северной Африке, в Китае, в Индонезии. Потому что главное в распространении ислама – это мобильность мусульман. И это отсутствие любой привязки к почве и крови. Потому что язычество, оно всегда привязано к крови, к крови и к почве. Язычество, связанное с оседлой, земледельческой, феодальной, фараонической цивилизацией, это «блуд und боден», как говорили немцы, кровь и почва. латинине говорили «dolce est pro patria morte», то есть «сладко умереть за Родину». Это тезис, это тезис глубоко языческий. А в исламской сунне существует то, что нам оставил наш пророк Саляллаху алейкум Который сказал Кто умирает за род, тот не из наших И кто умирает за нацию, тот не из наших Калмия осуждена в исламе Но калмия тесно связана с землей Не может быть калмия, не может быть этноса Не может быть национализма Который свободен от почвы Такой кочевой национализм ну, может быть, присущ только евреям. Да и то евреи не являются в этом смысле нацией в буквальном смысле. Евреи – это политическая организованная международная сила, которой и мусульмане должны быть и также являются. Поэтому патриотизм – это вещь глубоко чуждая исламу. Но другое дело, что ислам всегда стоит на страже той территории, где распространяется шариат и где живет доминирующее большинство мусульман, которые становятся хозяевами этой земли. Динамика распространения ислама не привязана к почве. И вот то, что на Северном Кавказе происходит, когда начинают делить это лакские территории, это кумыкские территории, это ингушские, это чеченские территории. Это абсолютная каумия, это абсолютное язычество. Потому что до того, как туда не пришли русские, у мусульман на Северном Кавказе вообще не было идеи, что вот эта территория является этнически помеченной, что там есть некий такой ярлык. Здесь, мол, живут карачаевцы, а здесь живут кабардинцы. Нет. Да, конечно, в основном на этой территории живут, допустим, черкесы, адыги, здесь живут карачаевцы, здесь живут, в основном, войнахи. Но это абсолютно не значит, что там не может жить другой мусульманин. Поэтому первым, что начали, чем начали заниматься э, при советизации э, империалисты из Москвы, они стали фиксировать национальную принадлежность территории, для того, чтобы потом нарезками сталкивать между собой кавказские этносы очень сложно это было в Дагестане потому что в Дагестане были джаматы, которые состояли из многих национальностей когда национальность когда национальности сведены вместе в исламском джамаате когда в одном джамаате в данном месте живут и кумыки и даргинцы и аварцы очень трудно сказать что вот эта земля только даргинская или только аварская или только кумыкская Поэтому им надо было растаскивать людей между собой, разрывать джиматы и расселять этносы, чтобы ввести понятие местечкового патриотизма, местечкового э, такого земельного национализма. До сих пор в Дагестане это не удалось в полной мере, но сама попытка сделать это указывает на то, что патриотизм- это оперативная, оружие язычества, оперативное оружие политического язычества, которое всегда направлено против ислама. А вот защита территории распространения шариата ⁇ это совсем другое. Но это не патриотизм. Это зона политической защиты некоторых принципов, которые фундаментально контролируют, помогают контролировать исламу эту землю потому что это осуществление коранического тезиса «Сражайтесь до тех пор, пока вся религия на земле не будет принадлежать одному Аллаху». И распространение религии, которая принадлежит одному Аллаху, выражается в том, что на этой территории действует шариат. Действует шариат между людьми, действует шариат между членами джамаата, который, естественно, является доминантным законом, законом справедливости и для тех, кто вообще в джамат не входит. Ну, надо просто различать между людьми, которые выходят в для того, чтобы жертвовать своей жизнью и имуществом на пути Аллаха, легкими и тяжелыми, и теми, которые остаются, чтобы поить водой паломников, которые не равны тем, кто выходит. Поэтому надо понять, что земледельческие люди, к которым тоже обращается ислам, потому что он обращается ко всем людям, они сидят на своих местах, но это не правящий слой. Правящий слой ⁇ это те, кто выходит. Правящий слой ⁇ это те, кто готов к хиджире. Правящий слой ⁇ это те, кто готов к переселению. Правящий слой ⁇ это те, кто готов к самопожертвованию. К тому, чтобы положить свою душу в борьбе за ислам для того, чтобы э, осуществить предписание Аллаха о судьбе творения, это правящий слой. И, конечно же, им не присущ патриотизм, им присущ политический глобальный проект, касающийся всей земли. А, конечно, патриотизм по факту может встречаться среди тех, кто сидит на своем клочке земли, и, естественно, он э, не мыслит себя в отрыве, так сказать, вот от этой территории это земледельцы, они тоже люди, они тоже муслимы. Хотя вопрос, мумины ли они, но они муслимы. И поэтому мы должны их защищать. Раз они подчинили шариату, раз они предали себя Всевышнему, мы должны их защищать. Но это не патриотизм. Это чисто политический проект. А патриотизм заменяет религию. Патриотизм – это псевдорелигиозное языческое чувство. Поэтому ислам и патриотизм – это полярно противоположные вещи. И к Всевышнему мы прибегаем.